чтобы изобразить следующего певца, мне надо сбегать за инструментом. Но чтобы не возникло неловкой паузы, пока я бегаю, не могли бы вы поаплодировать? Я так намучился с этой песней, что русский язык упорно не ложился ну, в эти строчки. Я его пихал, пихал туда русский язык. Но это для английского песни. Вот этот размер. На -на -на -на, на -на -на. Я в какой-то момент уже методом от противного решил... Ну, поэтому так с юмором получилось так это порвать. Ля-ля-ля, рыбак. Озёр, реки, безработный Фигня, короче. Но! А что делать? А что делать? В общем, я в какой-то момент методом от противного решил туда уместить самые сложные фамилии известных норвежцев. Но этот текст только без музыки понятен. Получилось так. Генрик Ипсен и Бьёрндален, Амундсен, Руаль и Григ, Этой славы не видали, и Цунгкнут и Рикинги и Сник. Наш паренек с фамилией Рыба.